Я чувствую себя виноватой за то, что я испортила свои отношения. Пока была в отношениях, казалось, что все невыносимо, надо уходить из них. А когда ушла и накрыла вот это чувство одиночества и страх, что а вдруг я лучше не найду, я начала чувствовать себя виноватой. Может быть, если бы я была умнее, может быть, была бы я терпимее, или знала бы чего-то, что знают счастливые женщины, я не знаю, может быть, мои отношения бы сохранились. Не раз я работала с женщинами с такой историей. Не один раз, эта история частая, особенно когда женщины 40+, потому что там накладываются, то есть я вам сейчас рассказала историю, как рассказывали мне люди. Это такой типичный шаблон, повторяющийся, к сожалению, у женщин. И это обычно женщины 40+. И давайте проанализируем, почему именно у них бывают такие мысли. Потому что здесь накладывается негативное убеждение о том, что женщине с возрастом найти мужчину сложнее. А так ли это? А действительно ли стоит этого бояться? Как вы думаете, верите ли вы в это? Или вы верите в то, что можно найти отношения независимо от возраста? Кстати, последняя машина, которую я продавала, была машина моих родителей. Ее купила пожилая пара. Вот примерно как на этом видео они выглядят. И встретились они недавно, всего несколько лет назад. Они оба вдовцы, познакомились и прекрасно живут. Да, действительно, есть люди, которым сложнее вступить в отношения, найти себе партнера и быть счастливыми в отношениях, да, именно из отношений добавлять себе счастье. Есть люди, которым это легче дается. Есть же такие женщины, что она говорит: да я вот из одних отношений выпрыгнула сразу же в другие. Не бываю почти никогда одиноко. Что отличает этих женщин? Неужели возраст? Нет. Их отличает способность строить эти отношения, способность сближаться с людьми. Есть люди, которым это правда тяжело. Тяжело сблизиться, тяжело познакомиться. Бывает даже подходит мужчина, говорит какой-то комплимент, строит глазки, хочет познакомиться, а женщина сжимается, каменеет, говорит какую-нибудь нелепую ерунду и убегает. Вы, наверное, тоже такое знаете. За этим всегда стоит травма отношений. И, конечно же, людям с травмой отношений эти отношения заводить сложнее. Поэтому не надо бояться уходить из отношений, если вы понимаете, что совсем уже не угу. Не в смысле, что я справиться не могу. Если понимаете, что справиться не можете, нужно научиться справляться. Что-то значит не знаете. Но если чувствуете, что и не хочется, что к человеку вообще ничего не тянет, просто когда-то выскочила замуж, потому что выбирать не умела и хотелось просто, как все, поскорее замуж, семью. Не мой этот человек, вообще ничего нас интересного вместе не связывает. То, может, и не надо бояться выходить оттуда, из этих отношений. Может быть, нужно скорее проработать свой страх одиночества и вот эту вот уверенность в том, что с возрастом это сложнее. Не в возрасте дело, правда. Дело в нас. Дело в том, как мы эти отношения строим. Если у вас есть какие-то истории на эту тему, пожалуйста, делитесь ими в комментариях. Давайте поразбираем, можете задавать вопросы. Мне очень интересно читать, когда вы рассказываете какие-то ситуации из жизни. Если досмотрели до конца, поставьте лайк. И подписывайтесь на канал. До встречи в следующих видео.